Привет, друзья! Сегодня покажу вам, как приготовить 5 новогодних ПП-десертов. Среди них есть и веганские, есть и очень простые, на желатине и на агар-агаре. Думаю, каждый сможет подобрать здесь вариант для себя. Все десерты низкокалорийные и низкоуглеводные. Это прекрасная возможность порадовать себя и своих близких как на Новый год, так и в любой зимний день. Первый рецепт – это скорее лайфхак, как из простых маршмеллоу сделать новогодний десерт, которому будут рады и взрослые, и дети. Я использую ПП маршмеллоу, рецепт которого есть на канале у Лены. Ссылку на него оставлю для вас в описании под видео. Приготовили мы их на сиропе цикория, то есть это низкоуглеводный вариант. Для декора я использую просто горький шоколад без сахара. Шоколад прямо в кондитерском мешке или просто в плотном мешке. Герметично запаковываем и кладем в горячую воду, но не кипяток. И оставляем примерно на 10 минут. В качестве морковок у моих снеговиков будет желе из облепихи на основе агар-агара. Можно также сделать мандариновое или другое оранжевое желе. Его простейший рецепт я оставлю в описании под видео. А можно использовать и кусочек настоящей моркови или кураги. Нарезаем маленькие морковки. И нам понадобится маршмеллоу цилиндрической формы. Нарезаем его на небольшие цилиндры примерно по 1,5 см. Нож лучше всего слегка обсыпать крахмалом. Выставляем 3 кусочка маршмеллоу в башню и протыкаем зубочисткой или деревянной шпажкой подлиннее. Вот такой снеговик получается. Тем временем шоколад полностью размягчился. Отверстие в кондитерском мешке должно быть тончайшее для такого рисунка. Я наношу глазурь для носа и прикрепляю на нее заранее заготовленную морковку. Рисую глаза и смешной рот из точек. Дальше можно нарисовать шарф или руки при желании. Я нарисую просто пуговицы. Чтобы зафиксировать таких снеговиков на блюде, можно капнуть на него шоколада и прикрепить снеговика. Просто дождитесь, когда шоколад начнет застывать. Такие снеговики очень радуют детей и по вкусу, и по виду. Но и взрослым очень приятно наслаждаться видом, как красиво тает такой снеговичок в стакане горячего чая или кофе. И, кстати, с горьким шоколадом и ягодной кислинкой такой маршмеллоу прекрасно гармонирует. Следующий простейший десерт, который я хочу вам порекомендовать на каждый день, когда вы хотите создать новогоднее настроение, это елочки из пирога. Круглый пирог нарезаем на 8 равных кусков. В качестве пирога у меня брауни за 5 минут по рецепту моей жены Лены. Ссылку оставлю в описании. Но можно взять абсолютно любой пирог, который вы любите печь, даже творожную запеканку или чизкейк. В декабре особенно прекрасен рождественский пирог «Штолен». Его ПП-вариант вы можете найти в нашем плейлисте «Новогодние рецепты». И также нужно приготовить какое-либо украшение на елку. У меня это простейший мармелад на агар-агаре 3 цветов. Нарезаю их маленькими квадратиками. Такой мармелад можно один раз приготовить в начале декабря, хранить в морозилке уже нарезанным и доставать в любой день, когда вам захочется создать новогоднее настроение для себя и близких. На нашей будущей елке рисуем гирлянду с помощью любой глазури. Для моих шоколадных елок, конечно, больше подходят светлые цвета глазури, как, например, эта, зеленая. Ссылку на этот рецепт я также оставлю в описании к этому видео. Кстати, глазурь прекрасно хранится в морозилке прямо в кондитерском мешке. Размещаем декор. В качестве игрушек на елке может быть не только мармелад, а также свежие ягоды, зернышки граната, кусочки шоколада или даже маленькие розочки крема. Такую елку может сделать даже ребенок. Это очень просто и быстро. А такой десерт на тарелке сразу создает новогоднее настроение. Следующие 2 рецепта будут на основе мандаринов. Они особенно вкусны в предновогодний сезон, полезны и низкокалорийны. Предлагаю использовать их для ПП-десертов.
Начинаем с простейшего веганского рецепта панакотты с мандарином. Очищаем 10 мандаринов от шкурок. Здесь очень важно выбрать вкусные, сочные мандарины. От этого напрямую будет зависеть вкус десерта. Тщательно измельчаем их с помощью блендера. Пропускаем эту массу через сито. Тут нужно помочь ложкой, чтобы весь сок и мякоть просочились, а в сите остались только шкурки. Получилось примерно 440 грамм мандаринового сока с мякотью. Добавляем 2 грамма агар-агара и подсластитель по вкусу. Тщательно размешиваем и отправляем на плиту. Доводим до кипения и кипятим 1-2 минуты. А пока приготовим второй слой. Нам понадобится 220 грамм кокосового молока, 1 грамм агар-агара и подсластитель. Тщательно перемешиваем. Также отправляем на плиту и кипятим 1-2 минуты. Собирать десерт я буду в небольших стаканчиках. Когда мандариновый сок закипел, наливаю немного горячего сока в каждый стакан. Удобно первые слои наливать через воронку, чтобы случайно не забрызгать стенки стакана. У меня будет 5 слоев, поэтому я заполняю 1/5 часть стакана. Отправляем первый слой в морозилку на 5 минут до застывания. Агар-агар застынет очень быстро. Когда первый слой схватился, выливаем второй кокосовый слой. В процессе приготовления этого десерта важно оба сотейника поддерживать горячими, чтобы жидкости не застыли до попадания в стакан. Поэтому желательно иногда подогревать их и не давать им застыть ниже 40 градусов Цельсия. Каждый залитый слой остужаем в морозилке не более 5 минут до застывания. Так заполняем все 5 слоев. Четвертый кокосовый слой застыл у меня без морозилки. Просто за счет того, что стаканы уже холодные, а жидкость сотейника уже не горячая. Чередование вкусов придает оригинальный вид десертам, а также позволяет насладиться их сочетанием в каждом кусочке. А яркий вкус мандарина и нежный кокос прекрасно дополняют друг друга. Второй мандариновый десерт еще проще в приготовлении. Для этого нужно заранее замочить 6 грамм желатина в 36 граммах воды. Для 2 порций нам понадобится 200 грамм рикотты. Подойдет также мягкий творог или творожный сыр на ваш вкус. Добавляем 1 чайную ложку ванили и немного подсластителя. И в случае с рикоттой нужно пробить ингредиенты блендером, чтобы получился максимально однородный крем. Раскладываем крем по креманкам. Можно разложить ровным слоем, можно хаотично, как у меня. Отправляем креманку в морозилке на 5-10 минут, не дольше, пока готовится мандариновый слой. Для мандаринового слоя очищаем 5 мандаринов. Измельчаем их блендером до жидкого состояния. Процеживаем через сито, чтобы избавиться от всех шкурок. Сока получается примерно 210 грамм. Могут быть небольшие отклонения, это не критично. Отправляем на плиту и нагреваем как минимум до 60 градусов Цельсия. В горячий сок выкладываем разбухший желатин и тщательно размешиваем до полного растворения. Добавляем подсластитель по вкусу и оставляем остывать пару минут. Когда масса остыла, заливаем ее на охлажденный крем. Желе быстро схватится и застынет ровным слоем. Отправляем в холодильник до полного застывания на 1 час. Десерт готовится очень быстро и радует своими очень мягкими, нежными слоями и простым сочетанием вкусов. Желе в нем далеко не резиновое, а очень мягкое и невероятно нежное. А ванильный крем
прекрасно оттеняет его вкус. Пятый десерт выглядит сложнее остальных, но готовится он быстрее, чем кажется. Это порционные кубики из 4 слоев, выполненные в самых новогодних цветах, с прекрасным сочетанием вкусов – брауни, матча, вишня. Нужно замочить 11 грамм желатина в 66 граммах воды. Оставляем набухать на время, указанное в инструкции. Для этого десерта понадобится любой тонкий шоколадный корж. У меня это опять же брауни за 5 минут. Ссылка на его рецепт уже есть в описании под видео. Если у вас есть квадратная форма, то выпекаем квадратный корж. Можно просто на противне без формы. Вырезаем по размеру формы, у меня квадрат со стороной 16 см. Я сначала надавливаю формой на корж, а потом прохожусь по линиям ножом, чтобы прорезать до конца. Форму для сборки оборачиваем пищевой пленкой с одной стороны, это будет дно. Плотно прижимаем пленку к стенкам. Для сборки ставим форму на плотную подложку или доску. Выкладываем корж, прижимаем ко дну. И отправляем эту заготовку в морозилку на несколько минут, пока готовится второй слой. Для белого и зеленого слоев нам понадобится 400 грамм мягкого творога. К моменту добавления желатина творог должен быть комнатной температуры, так что достаньте его заранее. Желатин нагреваем до растворения любым удобным способом. Добавляем подсластитель по вкусу и 42 грамма желатиновой массы, остальная ее часть пойдет на вишневый слой. Тщательно объединяем все ингредиенты блендером. Выливаем половину этой массы на слегка подмороженную основу. Так белый слой застынет быстрее. Слегка выравниваем. Можно немного потрясти форму вместе с подложкой, чтобы выровнять слой. Отправляем белый слой в морозилку буквально на 5 минут до застывания. А в оставшийся крем добавляем 7 грамм чая матча. Тщательно размешиваем с помощью блендера. Без блендера промешать матча в творожном креме будет очень проблематично. Получается вот такой красивый зеленый цвет. Когда белый слой схватился, выливаем на него зеленый крем. Выравниваем. И также отправляем в морозилку примерно на 5 минут. Для верхнего слоя подойдет в общем-то любая ягода красного цвета. Но точно могу сказать, что сочетание матча с брауни и вишней просто беспроигрышное. 200 грамм вишни комнатной температуры тщательно измельчаем блендером. Добавляем подсластитель и оставшийся растопленный желатин. Перемешиваем до однородности, можно тоже блендером. Все готово. Когда предыдущий слой полностью схватился, выливаем финальный вишневый слой. Разравниваем. И отправляем в холодильник примерно на 1 час до полной стабилизации. Когда десерт полностью застыл, снимаем с него пленку, не поднимая формы. Я просто подгибаю одну форму пленки под десерт, провожу ее снизу, вытаскивая из-под формы. Чтобы снять форму застывшего десерта, можно обернуть ее полотенцем, намоченным горячей водой и хорошо отжатым. Края десерта подтают, и форму можно будет аккуратно снять, подняв ее вверх. Вот так. Я срезаю тонкий слой с каждой стороны, чтобы все кубики выглядели аккуратно. И нарезаю десерт на 16 равных частей. После каждого разреза ножом отодвигаю части друг от друга, чтобы отделить каждую порцию. Четырехслойные десерты в новогодних цветах полностью готовы. Они легко готовятся, а вкус просто потрясающий. Сочетание матча и вишни невероятно гармонично. Удивляет, поражает и влюбляет в себя всех, кто его пробует.
Посмотрите, как ярко, празднично, по-новогоднему выглядит каждый из этих десертов. Они все низкокалорийные и содержат мало углеводов. А на вкус каждый из них прекрасен по-своему. Желаю вам прекрасного праздничного настроения и крепкого здоровья.